28 числа по 28 апреля по 3 мая в городе Портемао, Португалия, это в 250 километрах от Лиссабона. Проходил чемпионат мира по кикбоксингу, по версии ИСКА. Это, это международная спортивно-кикбоксерская ассоциация, она самая древняя. В которой мы принимали первый раз участие по этой федерации, по, по этой версии. Значит, для нас она была очень новая, но э, приехал туда, перелет для нас был, можно сказать, очень тяжелый, потому что еще разница минус два часа. Поэтому особенно для Захара оно было немножко как, тяжеловато. Значит, состав сборной Украины было 10 спортсменов. Из них четверо наших файтеров, присутствующих здесь. Значит, самое важное, что из 17 золотых медалей, которые завоевала сборная Украины, 10 медалей мы привезли на Черненскую землю. То есть наши спортсмены Михаил Ярко 4 золотые медали, Сергей Лысюк золото и серебро, Захар Лихина 2 золота и 1 бронзу и Сергей Шрам 3 золотые медали. Во-первых, я хочу сказать наша молодежь, которая, можно сказать, впервые мы возили юношу, нашего Захара Лихину, Михаил Ярко, это уже его третье международное соревнование. У нас, можно сказать, ветеран, с которого берут пример, это Сергей Лысюк, который уже с 2004 года, уже 11 лет защищает честь Украины, честь города и честь области. Сергей Шрам, он уже на протяжении двух лет он не выступал, потому что по ряду причин. Также он в последнее время находился в зоне АТО в составе нашей, нашего педроздела милицейского. Поэтому для него, можно сказать, он заново приходил в себя и заново начинал тренироваться. Что касается по чемпионату, значит, около 450 было участников на чемпионате мира. 23 страны, такие страны как США, Ямайка, основные Германия, Англия, Испания, Португалия, Польша, то есть Шотландия, Ирландия. И ребята все как бы были подготовлены. Также какой еще плюс по, по версии иска, по которой мы ездили? наши спортсмены, три человека со сборной Украины, это Сергей Лысюк, Сергей Шрам и представитель Полтавской области Богдан Копкин, сделали федерация сделала предложение выступать по профессионалам после чемпионата мира, так как ребята вы стали чемпионами. Поэтому, как один из вариантов, это наши наши бойцы э, могут еще попробовать э, свои силы в профбоях. Но для этого немножко надо другая как бы, подготовочный процесс и так далее. Для нас э, хорошо то, что э, наша молодежь берет пример с наших, можно сказать, опытных э, бойцов. И для них тоже есть определенного рода стимул. Это то, что из любительского спорта можно перейти в профессиональный. Это тоже очень важно. Потому что когда ребятам по 30, по 29, по 28 лет, то есть они должны тоже думать о том, что не только на любительском уровне, а на профессиональном уровне им надо тоже как бы зарабатывать деньги. Потому что всю свою сознательную жизнь ребята занимались и занимаются по большому счету, на них, вот та молодежь, которая присутствует здесь, на них она берет пример. Ребята знают, что они в перспективе могут перейти в профессиональный спорт и дополнительно зарабатывать себе деньги. Это тоже очень важно, тем более в наше время. А не так просто попасть в рейтинг, допустим, этой федерации, не так просто и в рейтинг по профбоям. Поэтому есть такое предложение для наших спортсменов. Надеемся, что это все реализуется. И наши спортсмены достойно Сергей Лысюк и Сергей Шрам будут выступать на, на пробоях после этого турнира. Также хочу отметить, что мы как бы представляем украинский союз кикбоксинга, который в себе объединил Четыре области. Это была наша Черниговская область, Киевская область, Полтавская область и Луганская область. Вот ребята, из 10 человек это были с четырех областей. 17 золотых медалей, как я говорил, выиграла сборная Украины. Одну серебряную, кажется, 5 бронзовых. Из них 10 золотых одну серебряную и одну бронзовую медаль мы привезли как бы на свою землю, то есть в составе сборной Украины. Значит, самое главное, что практически после каждой боев к нашим спортсменам и ко, ко мне непосредственно подходили все представители, с которыми мы боксировали, и говорили "good fighter", "good coach". То есть они высоко оценили подготовку наших спортсменов практически во всех боях. Это было очень приятно. Также, что хочу отметить, и было предложение, и от, американских, от американской команды приглашали нас на, на турнир сильнейших, и испанцы приглашали, и немцы приглашали, то есть оставили координаты. Ну, все зависит от того, какие у нас будут возможности, прежде всего, финансовые, для того, чтобы выезжать на эти соревнования. Потому что в Америке 4 июля, день, кажется, независимости Америки, проходит международный со всего мира. Сильнейшие э, кикбоксеры э, собираются, в, я не помню, в каком городе. Около 7 тысяч файтеров собираются на этом турнире. И поэтому нас тоже пригласили, но мы будем смотреть по, по возможностям, потому что просчитывали, это очень дорого для нас на сегодняшний день. Если будет такая возможность, значит мы будем эту возможность реализовывать. Как бы... Поэтому я скажу так, нам единственное было тяжелый, как говорится, перелет и Немножко такая смена обстановки была, там сколько? 23-24 градуса было. Поэтому когда мы уезжали было 5-6, а там 23-24. То есть немножко э, тяжело ходили буквально день-два на третий день боксировать. Поэтому были, можно сказать, больше еще старшие ребята хорошо это все восприняли. А Захару немножко было тяжелее, потому что он еще перед соревнованиями немножко приболел, поэтому там и таблеточки пил и все остальное, то есть для него было по организму очень как бы тяжело. Ну а так в общем я скажу, мы ставили задачу минимум, хотя бы что все были с медалями, задача минимум, но наверное выполнили задачу максимум, что практически ну, не практически все ребята стали чемпионами. Это очень важно. Просто в разных разделах приходило выступать. И были небольшие травмы, как бы у ребят э, за, за время боев. Ну, слава богу, морально-психологически справились, справились физически. Поэтому э, я лично и все наши тренера, которые готовили всю команду, э, ну, хочу сказать, мы очень довольны результатом. И то, что на сегодняшний день мы представляем свою страну на международных соревнованиях. То есть для этого ну, это очень как бы важно. Потому что приехав туда, на нас смотрели, знаете, вначале искоса, а потом, когда э, мы показали свой уровень подготовки и выиграли такое количество медалей, к нам подходили практически с каждой страны и фотографировались и так далее. И так далее. То есть это очень важно.